Так, сегодня 24 декабря, и вот такая погода в Пафосе. Ночью и с утра до обеда были довольно сильные дожди. Я думал, что сегодня день пропавший в плане экскурсий, либо похода куда-либо. Но сейчас вроде дождь прекратился, вышло солнышко, но вот море такое бурное, такие вот волны. Ветер очень сильный с моря дует, поэтому звук тоже будет не очень хороший. Пошел сегодня один, сын не захотел, остался в номере. Сейчас пройдусь вдоль берега. Хочу у гробниц царей поискать желтобрюхого полоза. В прошлый раз я его увидел, но сфотографировать и снять не успел. Ну и посмотрю вчерашнюю выброшенную черепаху. На месте она там или ее нету уже. Гляну. Ну и что интересное будет, тоже посмотрю. Сегодня снимаю на фотоаппарат, телефон оставил сына. Пускай мультики посмотрит, пока меня нет. Довольно сильный, кстати, прилив по сравнению вот с тем, что было несколько дней назад. То есть мы с сыном уходили даже вон туда, дальше за те камни, вот за эту стойку, Water Sports Center. И там еще было сухо. Сейчас уже вода постоянно до туда достает, а волны даже почти вот до сюда достают, на 10 метров вперед. Такая вот морская пена на берегу лежит. Вот под этот камень в прошлый раз желтобрюхий полос залез, и вода была гораздо дальше. То есть вот это все было не в воде. Камень я запомнил, потому что положил вот эту туфлю старую сверху. Ладно, пойдем поищем еще дальше.
Так, сейчас спугнул тут несколько зеленушек. И вот там какое-то здание такое полузаброшенное стоит. Сейчас там посмотрю. Вдруг есть какие-нибудь летучие мыши. Вот она. Там опять пасмурно море. Может быть, опять дождь пойдет. Ну, тут недалеко до остановки, до дороги. Если что, туда быстро добегу. Вчера, кстати, я попал под дождь. Так, мне интересно, это чья-то частная территория или нет? Судя по всему, только плантация частная. Вот это там еще собака какая-то стояла. А это я не знаю, это может быть и нет. Так. Летучие мыши тут, конечно, могут быть. Не так открыто. Да и змеи здесь, в принципе, могут какие-нибудь прятаться. Сейчас посмотрим. Можно попереворачивать тут доски вот эти всякие, посмотреть. Там он, тыка богомола, по-моему. На стенке, да. Летучие мыши, если есть, то это где-нибудь вот там, может быть. Нет, не видно. Вот столько вот пены. Пошел туда, гораздо меньше. Сейчас уже в обратную сторону иду.